Так, отчет о проделанной работе. Это у нас Северный бульвар, дом 3, ремонт вторички. Сейчас у нас идет укладка плитки на балконе. Что хотел показать. Здесь мы ради экономии пространства и хорошего утепления использовали Руспанель. Вот она. Вот так она выглядит. То есть не надо никакого каркаса делать, ничего не надо. Все, вот мы ее приклеиваем на основании и укладываем плитку сразу. Пространство экономим, тепло сохраняется отлично. Так, друзья, ну вот что у нас получилось. Вот наш балкончик. Плитка на Руспанели.